Украина находится на 155-м месте в мире по уровню свободы бизнеса. 78% наших территориальных общин не могут найти денег даже на зарплату представителям местной власти. А на развитие инфраструктуры украинцы, в отличие от поляков и литовцев, тратят в 10 раз меньше средств. Все это цифры официальной статистики. Изменить ситуацию, по мнению экспертов, можно, реформировав местное самоуправление. Дальше просто жить и так не можно. Мы мусимо вернуться до... Тої реформи, яку в свій час ще в 96-му році планували. На сьогоднішній день у нас була підтримка з боку уряду, коли віце-прем'єр-міністром був Володимир Гройсман. Сподіваємося, що через парламент вже тепер у нас є відкриті двері для проведення реформ першим завданням це є децентралізація влади е, і проведення максимальної дорегуляції дозволів і е, послуг. Другим завданням є передача більшості повноважень на так званий базовий рівень. Саме в містах, селах і селищах проживають наші громадяни, і які вимагають о, відповідних послуг для забезпечення їхньої життєдіяльності. Тому ці послуги мають бути якомога більш наближені до них. Чтобы выяснить, как народ представляет децентрализацию и реформирование самоуправления, наши журналисты вышли на улицы Запорожья. Ответы не заставили себя ждать. Налоги остаются в регионе, ну не все, а та часть, которая им полагается. А остальная часть отправляется в центр. Лично я бы хотела его понимать только в экономическом ключе, чтобы те деньги, которые зарабатывает, допустим, данная область, данный город, могли хотя бы как-то распределяться по социальным программам, естественно, по экологическим, но внутри этой области, внутри района. Ну и однозначно губернатор свой, не из Киева. А власть местная, чтобы она могла распределять свои средства, что она ближе находится, чем центральная власть в Киеве или в другом городе, если Однако отмечают сторонники реформ экономическим аспектом дело не ограничивается. Не скрывают изменения подходов к самоуправлению, понравится не всем. Кто-то лишит цель кто-то чиновничьего кресла. Ведь передача власти на места предполагает в том числе сокращение админапарата и правильное распределение денег, которое, как вводится, всегда в дефиците. Есть и другой нюанс, говорят управленцы со стажем. Чтобы реформа работала, народу нужно забыть о потребительстве. Вот какой-то там человек вот у него, значит, обои отпали, окно выпало, и вот, значит, тот он несчастный, жек и местная власть сволочь. Нет. Мы же должны говорить, что у этого человека нет совести. Он свою частную собственность должен сам содержать. И как минимум подклеить эту обою и не писать жалобы в ЦК КПСС. І одним вічним препятствием на пути не только к реформі самоуправління експерти називають корупцію. Як бороться з болезнью многих українських чиновників, розказують на прем'єрі Кам'янець-Подольського свій час п'ятнадцять років тому, значит, ми розробили електронну програму і розмістили бюджет Кам'янця-Подільського в інтернеті, розхідну частину в мілку клітинку. Коли можна було подивитися, скільки пішло на медикаменти, скільки пішло на відрядження міському голові. Повністю громада мала можливість проконтролювати оцей процес. Цю програму я роздав всім безкоштовно, хто хотів. Але так більше ніхто не захотів його розмістити. На сегодня, отмечают в Ассоциации городов Украины, уже сделано немало в пользу передачи власти на места. Свою роль в этом деле сыграли так называемые города-пионеры, где в свое время начали внедрять пилотные проекты в области соцзащиты, образования, медицины и админуслуг. Среди них тот же Каменец-Подольский, Винница, Ивано-Франковск. Однако сколько времени может занять реформа по всей Украине, ее сторонники говорить не берутся.